Съемка пошла? Да, но ты можешь продолжать танцевать. Привет! Сегодня решили приготовить себе летний вкусный клубничный десерт сезонный. И подумали, а почему бы вас к этому процессу не привлечь? Я Саша, Леша за кадром. Следите за руками. Поехали. Вот такая у нас Нарядная. сезонная, да, антарийская клубника. Очень ароматная, очень вкусная. И прям вот так и просится, чтобы из нее что-то приготовили. И так едим, и готовим. В общем, по полной программе наслаждаемся. Если клубники у вас нет, можно брать любую ягоду или фрукты. А замороженную? И замороженное тоже подойдет. С клубники отстригаем плодоножки. Красивая, нарядная, сочная. Вообще... Прям всем клубникам клубника. И сразу ее в чашу, в которой буду все это измельчать. Если будете делать стаканным блендером, ну, соответственно, в стакан блендера. Состригаю плодоножки, еще и режу клубнику, чтобы блендеру помочь с ней справиться. Лето – это прекрасно, да? Лето – это клубника. Лето – это не только клубника. Это еще и вишня, черешня, малина, Персики. Смородина, персики, арбузы. Лето – это хайкинги, это озеро, это много всего прекрасного. Но резать тут клубнику и не закинуть парочку в себя – это будет преступление. На тебе самую красивую, такую, уверен, самую вкусную. Мне чуть менее вкусную, но тоже очень. Спасибо. Посмотри, какая она внутри. Сочная, красная, прекрасная. Вот такая там летняя в чаше красота. Да, забыл один момент. Это тоже лучше сделать заранее. Желатин заливаю водой холодной. Хорошенько перемешиваю и оставляю набухать. Он понадобится чуть позже, пусть пока. А мы тем временем... Так, нет, вот еще. Мы сделаем свой десерт еще свежее, вкуснее. На самом деле такой рецепт уже есть на канале. Есть отдельное видео, и многие просто его, мне кажется, не видели. А надо, потому что десерт вкуснейший. В общем, мы сделаем его свежее, что у меня сегодня с языком, свежее, более летним, а для этого нужно к зеленому огородику. Так, у меня здесь мята. Мне нужно прям несколько листиков мяты. Мяту к клубнике только листики. Я тоже так их сразу предварительно рву. Мне пишут, я лучше так клубнику съем. Да, когда мы пожалуйста. готовим что-то из клубники, это не значит, что мы не едим ее просто так. Или из другой ягоды. Мы наслаждаемся, мы пытаемся ухватить все. И наесться, и в свежем виде, и что-нибудь приготовить. Потому что, мне кажется, что как раз вот это и значит хватать все, что тебе лето предлагает. Туда сразу. Это все-таки десерт. Добавить какой-нибудь подсластитель. Я использую сахарозаменитель. В том же объеме, что и сахар? Или... Все зависит от сахарозаменителя. Наш сахарозаменитель, который мы используем, используется в том же объеме, что и сахар. Да, можно сахарозаменитель или сахар обычный. Можете белый, коричневый, какой вам там больше нравится. Или сахарозаменитель на ваш вкус. И все это необходимо сейчас вжихнуть с помощью блендера. Тут главное беречь белую футболку, которую я сегодня что-то не кстати надел для приготовления этого десерта. Пюре. Пюрируем, да. В процессе, как всегда, пританцовываем, делая любой десерт, выпечку, что угодно, блюдо еще вкуснее. Да? А что ты не пританцовываешь? Прям вот хорошо-хорошо нужно измельчить. Если у вас блендер справляется с измельчением хорошо и не остается там ничего уже после измельчения, можно не процеживать, мы не будем. Если не уверены в силе своего блендера и что-то там остается и хочется мусс почище, в результате можете дополнительно процедить это, пропустить все через сито. Красота. Да, чтобы это все сохранило красивый цвет, добавлю вот прям совсем чуть-чуть лимонного сока. Машина-зверь. Настало время разогреть желатин, растворить его, разогреть до растворения буквально несколько секунд в микроволновке. Прогреваем желатин вот так вот до растворения. Работая блендером, тонкой струйкой вводим желатин вот туда вот, к клубнике. И теперь прибавляем мощность на максимум
И все это хорошенько, сейчас, и все это хорошенько нужно прям вот взбить. За розовыми яйцами только сбегать забыли. Ну, их здесь нет, поэтому без яиц. Как бы странно не звучало. Я даже не нашелся, что сказать. А, кстати, вместо мяты там, наверное, можно даже базилик добавить. Да, можно Мы вот базилик, ели клубник. мороженое как-то клубника с базиликом, сногсшибательно. А на канале нет мороженого? А, есть малины с базиликом. Да. Да, тоже очень вкусно. Да, базилик можно туда добавить, тоже будет очень вкусно. Вообще с травками-муравками летними можно экспериментировать. Лимон и тимьян, кстати, тоже, мне кажется, хорошо с клубникой сочетается. Как гладенькая уже. Да, поэтому нет необходимости даже процеживать. Ну, конечно, совсем в мусс сейчас это взбить не получится. Это нужно очень долго взбивать, в процессе охлаждая. Мы муссовости добавим другим способом. И дальше, кстати, возможны варианты. В рецепте, который уже есть на канале в видео, добавляется сюда сметана. И это такое знакомое мне с детства сочетание. Мама часто делала клубнику с сахаром и сметаной. Это было очень вкусно. Но еще одно очень удачное сочетание – это клубника со сливками. Ну, сметана, по сути, это тоже сливки, только кислые. Мы сюда сейчас добавим обычные сливки, жирненькие сливки. Сюда вот холодные жирные сливки в чашу я добавляю. И прежде чем добавлять их туда, к клубнике, я их взобью. Можно взбивать миксером, а можно просто венчиком. Сливки, в принципе, достаточно легко взбиваются, когда они холодные. Да, фитнес. Подкачиваем бицухи. В качестве ароматизатора, кстати, можно добавить сюда и ваниль. Но я уж не буду сегодня, а то и так у меня ваниль в каждом рецепте в последних видео. Вот сегодня без ванили, но можете добавить, потому что ваниль со сливками, с клубникой тоже прекрасно сочетается. Но у нас, в принципе, десерт получается такой вообще безвредный. Здесь и сахара нет, сахарозаменитель, клубника – это польза, жирненькие сливки, но тоже в умеренном количестве. Хорошо. Жир все равно нужен, чтобы усваивать витамины, как говорила Джулия Чайлд. А она не соврет. Да. Джулия Чайлд плохого не посоветует. Совсем главное, не перевзбейте сливки, иначе уже сливочное масло получится, а нам нужны просто густые сливки. И вводим их туда к клубнике, язык заплетается, вводим к клубнике сливки в 2-3 шага. Первую часть вводим вот так вот уверенно, разбивая. Оставшиеся 2 части уже тоже тщательно, но более деликатно вмешиваем. В общем, доводим до цвета моих шорт. Хорошая инструкция. Этот мусс можно и заморозить. Заморозить его в силиконовых формочках, потом размораживать через холодильник, и можно подавать уже без всяких формочек. Мы десерт хотим сегодня, поэтому будем пользоваться стаканчиками. Ничего не замораживать. Кстати, да, на канале есть рецепт похожий с таким муссом клубничным целого тортика. С вкусными такими бисквитными коржами. Очень простого, очень быстро готовится и очень-очень вкусный. Пока есть клубника, приготовьте. Это прям... Это бомбический рецепт. Это очень прям. вкусно, да. Очень И очень вкусно. просто делается. Вот, собственно, вот так и делается, да. Ну, единственное, коржи какие-нибудь нужно испечь, но там можете использовать покупные или печенье даже. Но я полностью формочки не заполняю, стаканчики. Я оставлю место для украшения. Уже можно прямо сейчас заныривать ложкой. Да-да-да, хочется. Да. Но останется немножко подождать. Он достаточно быстро схватывается. Я уж не буду извергом, силиконовой лопаткой здесь все вычищать не буду. Оставлю тебе для облизывания прямо сейчас. Спасибо. А стаканчики ставим в холодильник. Ну, где-то на 3 часа. Через 3 часа у нас будет вкуснейший десерт, который останется только немного украсить той же свежей клубникой и наслаждаться. И у меня даже есть идея, где мы будем этим десертом сегодня наслаждаться. Сюрприз. Сюрприз. Не в саду. Не переключайтесь. Да. И про лайки там не забывайте, пожалуйста. Ну, как всегда, можете поставить сейчас, хотя уже почти все видео закончилось. Но поставьте лайк, если что. Если до конца что-то еще не понравится, заберете. Хотя там такое будет. Все, в холодильник застывать. Вкусно. Не отходя от кассы. Я прям представляю, какой это будет вкусный десерт. Розу хотел еще показать, которую вы и так похвастаться, которую вы и так, наверное, заметили в кадре. Это новая наша роза, которую купили мы в этом году. Называется она All American Beauty.
всеамериканская красавица, да? Мгм. Такие крупные цветы. И пахнет очень вкусно. Да, и пахнет она невероятно. Она прям розовый такой. Классический аромат. Очень красивая. Мгм. Это уже наша какая? 11-я роза в саду? Ой, я уже счет потерял. 11 или 12, а может быть даже 13. Ну, в общем, много. У нас больше 10 точно уже сортов роз. И все очень красивые и любимые. А это, вы тоже знаете, эту розу высаживала мамочка. Вот, она прям там тоже радует нас цветами и вот так вот красиво смотрится в вазочках. Называется «Жена поэта» или «Жена Ильича», как мы эту розу назвали по-домашнему. В общем, это мамина роза. Красота. Ну и как мы говорили, в красивом и необычном месте сейчас будем вот это вот все за вас, за нас, за то, чтобы всем было хорошо, как нам сейчас. Главное сейчас не уронить его туда. Мгм. Вот будет обидно. На лодке десерт был прямо сервирован. Посмотрите, как красиво получилось. У нас даже ложки с собой красивые. Ага. Потому что без ложек это есть будет сложно. Ну, все должно быть красиво, слушай. Все должно быть не только вкусно, но и красиво. Да. Потому что от этого еще вкуснее. Какая нежнятина, посмотри. Это прям словами не описать. Мне нравится, что он не приторный, не сладкий. За сахар не маскирует клубнику. И клубника, и вот мята, которую туда добавил, очень чувствуется. Ты знаешь, ты сказал, что если сделать со сметаной, у тебя детские воспоминания. А у меня воспоминания детские. Мороженое было Да, такое да, ягодное. кстати, похоже на ягодное Мгм. мороженое. Вот оно всегда продавалось в усмерть замороженное. А если сейчас если оно немножечко размораживалось, у него, конечно, консистенция не такая нежная была, но вкус прям очень похож. Очень вкусно. И вкусно, и красиво у нас здесь вокруг. Немножко погода нам подсуропила. С таким десертом, мне кажется, хоть гроза греми, все будет прекрасно. Не надо. Не надо, конечно, но это прям волшебно. Всем срочно надо. Это невероятно нежно. И это очень-очень Полезно. полезно и по-летнему. Да, ну, так как мы сделали без сахара, реально это очень невредная штука получилась. И очень-очень вкусная. Не качай лодку. Я постараюсь. Очень-очень вкусно. А ты сказал, что всем срочно надо, да? Да. Дело говорит. Клубничный улет. Наслаждайтесь летом, находите красивые места, готовьте вкусную еду, ешьте ее в красивых местах. В общем, получайте удовольствие. До новой скорой встречи и пока-пока. Раз, два, раз, два. Отрабатываю десерт. Да там без сахара десерт-то был, что отрабатывать? Следующий десерт уже заранее отрабатываю. Лето — это прекрасно.